Мамочке очень важно это запомнить. Лающий кашель у ребенка это не вот это. И не вот это. Лающий кашель это крик тюленя или лай собаки. Вот такой. И это говорит нам о том, что у ребенка круп, ну или ларингит. Это отек и воспаление в области голосовых связок на уровне гортани. И в этом случае нам нужны ингаляции с пульмикорд. Пульмикорд убирает отек и воспаление как раз в области голосовых связок. Нам достаточно одной или двух ингаляций, и дальше ребенок спокойненько продолжает себе кашлять обычным, не страшным по звуку кашлем. И спокойно выздоравливает от этого эпизода ОРВИ. А еще больше информации ищите в профиле.